Уважаемые друзья, коллеги, прежде всего я хотел бы извиниться за то, что мы уже начали эту все планировать. Ну, такова наша милицейская жизнь. Штатная ситуация, надо было нас надо время, чем участвовать в ее разрешении. Разобрались, слава богу, продолжается повседневная жизнь. А у вас начинается праздник. Поэтому я вас хочу поздравить с этой годовщиной. Не круглой, но очень солидной. Да? Для человеческого возраста очень серьезный срок. А для службы, которая переживала разные периоды, это одна из самых солидных служб в нашей системе. И я вот с детства помню единственного кого из милиционеров, которые советской милиции еще, который сам когда-то пришел, то участкового заводского райдела, который иногда приходил там домой, в школу. До сих пор по фамилии. Поэтому э -э такова ваша роль и судьба ваша милицейская, вы действительно э очень часто оказываетесь здесь первыми, а для многих и последними милиционерами, с которыми человек в э обычной жизни общается.